Всем привет, с вами Львини, и это обзор остановочной платформы Тарасовка. Начинаем. Данная платформа находится в Киевской области, на участке Киев-Фастов, между станциями Вишневая и Буэрка, обзор которых уже выходили ранее на моем канале. Данная платформа была открыта в 1951 году а электрифицирована вместе с общим участком в 1961 году. Интересный факт. В 1961 году она была электрифицирована постоянным током. Однако в 1967 году рот тока изменили на переменный, который есть здесь и по сей день. Прямо сейчас мы находимся на платформе в сторону Фастова. Типичная высокая платформа. А платформа в сторону Киева более широкая и современная. Но такое она была далеко не всегда. Раньше обе платформы выглядели как та, на которой мы сейчас находимся. А также они были сильно смещены. Недалеко от остановочной платформы имеется железнодорожный переезд, а также конечная море автобусов. На первый взгляд может показаться, что платформа находится в лесу, но на самом деле она находится в городе, который начинается от железнодорожного переезда. После общего ремонта остановочных платформ, который проходил в 2008 году, и подготовки к Евро-2012, Сильно изменили внешний вид остановочная платформа «Малютинка», «Корчи», «Белки» и не только. Также в этом году закрыли остановочную платформу «Грековщина», которая находилась между станцией «Вишневая» и остановочной платформой «Тарасовка». А на платформе «Тарасовка» построили новую платформу, ведущую в сторону Киева, которая гораздо шире обычной. Такая же история повторилась и на платформе «Глеваха», обзор которой тоже есть у меня на канале. Платформа находится в небольшом углублении, и здесь кажется, что она низкая, но на самом деле, как я уже сказал ранее, она высокая. Это вход на платформу, ведущую в сторону Киева. Ранее здесь планировалось устанавливать турникеты, как и на многих других платформах, однако они не работают. А теперь давайте посмотрим на отправление электропоезда R9M551. И немного полюбуемся атмосферой этой постановочной платформы. Вот такие навесы здесь есть по обе стороны. Движение поездов здесь очень частое явление, как пассажирских, так и грузовых, так и пригородных. Например, утром интервал между пригородными электропоездами может составлять и вовсе от 10 до 20 минут. Под платформой растут маки, что весьма украшает эту платформу. Такова она остановочная платформа Тарасовка. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой YouTube канал Львини, пишите комментарии, смотрите другие мои видео, ставьте колокольчик, чтобы всегда первыми узнавать о выходе новых видео на моем YouTube канале Львини. С вами был Львини, всем удачи, всем пока.